Всем вітаю, друзі, ви як завжди, на зв'язку з Максаундом. Ось, ребят, покажу вам невеличку підготовку до змагань. Ну, опять же, це така не підготовка, скажімо так, влог на наш канал на Ютубі. Ось, собственно, я коли зібрав двір, зараз я вам давайте покажу. Коротше, діни були підключені. А рупора були тільки ну, закамутировані і виведені всі кабелі для підключення. Тому що ми будемо робити. Зараз собственно, вже приїхав підсилювач на. Рупара довго шукав, що можна сюди придумати, таке, щоб було компактного розміру і невеличке. Ось, Зараз вам покажу. Це у нас буде ось такий моноблок. Це для мене відкриття, так скажемо. Коротше, аудіобітовський моноблок SA1.600. Недавно замовляв у мене клієнт сабову збірочку з таким моноблоком. Попередньо ми завжди нашим клієнтам налаштовуємо всі підсилювачі. Ось, і що, собственно, я тут побачив. Бачите, Subsonic, Bass Boost і Low Pass Filter. І дивіться. От 50 до 20 кГц. Я думав, може якась опечатка, може щось зв'язався з поставщиком. А сказали так, це широкополосний моноблок. Короче, офігенна пушка виходить дуже маленького розміру, як ладошка. Собственно, у нас рупара закамутіровані. Закамутірований у 2.33 тобто треба. І ось тут собственно, будемо його зараз тулити з невеличкою фанірою тонкою. Зроблю сюди невеличку фальш-підлогу. Зроблю ще два дистриб'ютори питання на плюс і на мінус. Ось така у мене шина. Думав, коротше, сюди ось таку тему притулити. Але він один. Мінусовий і плюс краще відповідно через запобіжники. Ось Тому було прийнято рішення зробити так, як у нас у багажному відсіку, та, грубо говоря, два дистриб'ютора на моноблоки. І таким чином ми зробимо два дистриб'ютора на плюс і на мінус тільки на фронтове підключення на розводку всіх підсилювачів. Затягнемо новенькі кабелі у ось таку гарну змію. Ось тому, собственно, Таке невеличке приготування. Чи будуть заміри фронтів, я не знаю, але рупора я давненько хотів підключити. Ось тому комутірую, підключаємо і буде по кайфу. І, друзі, ось так вже випіляв дві невеличкі шини. Ось так Приміряю, як буде у нас розположені самі шини на нашому дистриб'юторі. Ось тут він буде кріпитися вже до той невеличкої фальшпідлоги. У... З бокової з боку двері. Ось. І зараз, в принципі, будемо все насверлювати і закріпляти. Ну що, друзі, ось такий вже у мене дистриб'ютор вийшов, невеличкий мінус. Ну, можна три мінуси, буде вход. Один і тут вход, і два плюса, і два мінуси. В принципі, з цієї сторони тут у нас вже ось така зроблена невеличка фальш-підлога. Буде ось так розташуватись дистриб'ютор. А в той частині буде маленький підсилювач. 3 кВт я вже переніс ближче до середньої стойки. Собственно, зараз все це діло прикручуємо, комутуємо і будемо вже робити перше включення з рупорами. Ну що, друзі, вже все установив, комутував, підключив. Собственно, от ви можете увидеть у нас еще один. фальшпол со всей разводкой, со всем питанием, короче, здесь у нас за задним стеклом получился. Можно даже вот так ездить. <laughs> вообще никто ничего не поймет, какого хрена тут куча всего. Короче, ну, мне сподобалось, как играют офигенно. Сразу фронт добавился высокими, офигенно пушечка. Ось, еще конечно, трошки больше на него потужности вообще было отлично. Ось, собственно, вот так у нас все это дело теперь тут выглядит. Ось така краса. Ось. Тому, собственно, э-э у нас сьогодні субота, да. Це ждём наступну суботу. У наступну суботу будуть змагання. Я такий невеличкий влог знімаю, короче, про постройку, про невеличкі доробки, так скажем. Вот. І, собственно, вже потом засниму, э всю поїздку, як ми з'їздимо на змагання. Ну і що, друзі, продовжуємо трошечки допрацьовувати, наводити невеличкий так сказати, марафет по нашій 11 -ті. Собственно, зараз е будемо робити підсвітку. Купив уже такий профіль. Короче, він буде у нас розміщатись. А ну Я вам зараз спробую показати. Бо, від, бачите, темно, не, не видно нічого. Ну, короче, ось так типу, все це діло буде виглядати. Ось, ось там видно, метровий короче, профіль. Закріпляємо. через саморезы. Ой, сдали, далее будем Будемо уже паяю ленту. РГБ шечка у нас будет. Як положено, чтобы менялись цвета. Э, вот такой контроллер взял. Пультик, короче, моднявый. Все, як положено, чтобы было красиво, гарно. Это будут вот эти метровые ленты в профиле, э, в самом оформлении. Здесь будет у нас спуск через стойку в ноги. И в ногах сделаю такие коротенькие полметровые полосочки, чтобы еще была подсветка в ногах. Вот и будет уже более интересно, потому что вообще ж, как я его собрал, все оформление никакой подсветки, как бы ничего такого нету, все же заводское снялось. Вот поэтому, собственно, будем делать красоту. Ну что, короче, ребят, пока поки все зачесались руки, думаю, закину ленты, проверю, ну, непосредственно блок, как оно будет вообще хоть приблизительно, блин, офигенский, просто офигенский, я в вот такую сзади надпись сделал, фирма, фирма, фирмач, вот, и вот так все это дело выглядит, блин, ну, пушечка, пушечка, офигенски, классно. Мне нравится. Но только эти ленты, вот эти, я уже показывал, будут вот так вот там вот закреплены с этой и с этой стороны кайфик. Ну что, друзья, уже, короче, забрал подсветку. Понятно, вроде, казалось бы, и легко, ничего сложного, но в то же время каждая деталь, каждый момент занимает достаточное количество времени, вот, чтобы растянуться, так сказать. Еще у нас выключали свет несколько раз сегодня. Вот, поэтому, короче, ну уже все сложил. Так, у нас тут кнопочка. Оп, питание включили и хап, хоба. И вот такая вот красота у нас получилась. В ногах подсветочка, зона ног и оформление. Вот теперь, как положено, я доволен. Завтра буду устанавливать прогу на камп, чтобы подготовиться немножечко к басрейсу. Все-таки очень интересная дисциплина. Именно не на мощность системы, да, а именно на, так скажем, на скилл непосредственно самого участника, как он может, так сказать, выдержать вот эти вот как можно ближе, либо ровно там 129,9 класс, да, или 129,99, и 139,99. Вот, поэтому надо будет немножечко потренироваться, следите и не отключайтесь. Все, это друзья, всем добрый ранок. Ну еще, ранок субботы, стартуем. на змагання у місті Дніпро, на ему. Ось, собственно, погодка в принципі тепло, але цілу ніч йшов е, дощ, тому така мокра погода, коротше. Ну і, собственно, що, стартуємо, не прочекає. Ну що, друзі, вже приїхали на площадку. Вже тут потрошечку навалюють. Open Air, Васильевич. майданчик. У нас зона замерил, разложила сцену, так сказать, невеличкую. Собственно, читаем регистрацию. Я думаю, будет, будет слышно. Короче, чекаем регистрацию. Зараз на невеличкий обзор. У такой вроде бы черный, неприметный Ланос, да? Но да. на дисочечках уже вид имеет. Так, а ну расскажи, что у тебя по инсталляции? Хотелось, короче, Ланос какой-нибудь, явно не черный, ага. а например, другой и этот вышел с положения, короче, белые диски. Ну да. Золотые вышли мне. Не, ну видочек. Семей, да. По, да. По деньгам, да. 17 Да. 17. Так, ну давай с головы начнем. Что за голова? Да, это же 92. Да. Это 92, да? Ага. По фронту. короче, это десятки даймонды. Три штуки. Размер что этот нету у нас в Украине. А, 4, да, ага, хотел. Эти. Драйвера. Ридера, грейвера, не знаю, как я правильно. А что за фирма? тут какие-то ноунейми. Это же брал карты вместе с ними. Все, я понял. Вместе с ними же у Жеки из Запорожья. Опа, ну Басуха уже тут прям совсем интересно. Це Прайды, да? Прайды. Короче, да. видимо, она. Заводской это как катуха мотаная недавно. Короче перед теми соревками, короче. Те что были в Непре, да? Да, короче до обмотки этот сад вонял, сильно грелся, короче. Тот ну тот тоже грелся, короче, но этот видно сильнее. И в итоге я переварил, короче, смотрю, думаю, что за фигня. Обмотка реально вот так вот наискось, короче. Я играет, понял, короче. Но воняет. Нет, я в итоге его отправил, это короче, мне его сделали, короче результат результат по басухе вообще явно короче стало громче ничего не воняет, валит, охеренно. Короче, ну, прирост э, людей. А, а что, по усям на сабы? Стабильность, короче. Э, ДСТ 4 500 и 2 штуки в 100. Мост, да? Ну, 0,5, 45. понял, а а а, а, понял. Потому понял. что вроде 0,9. А питание это и все питание? Или <с под капотом еще что-то есть? Э, ну, за стеми под капотом. Это три секции титаната, да? И и это 40? Да, там есть 30, 35. Ага, ага. а, там 100, ага. сотка, короче, выходит в купе. Ага, это ага. мега-дистрибьютор, ага. короче мега протяжки, 350-й, ага. 350 и, короче, гена. Тесла? Да, ага, 300, 300, 350 ага, вот, ага. И там мега, этот, мега плюсовая клемма, Я отдельно заслуживает внимания. А, Тут, а, ты все а, туда? Короче, там пластина медная просто. Ну короче, да, пластина. ну да. Какой, это, ну, не да, хватало да, три да. протяжки. Да, и, Понял. Там, ну, ну, порядочно, порядочно. Машина. А ты в каких классах участвуешь? Ну, в твоем э, там... Я так понимаю, А, там тебя же запустили. Экстрим -экстрим. За це за обшивки, да, по-моему, наверное, нет, чехто знает. Или за оформление сапов. Смотри, я вообще спрашивал у судью, э, в какой класс регистрировался. Ага. А, в итоге я сам зашел, не дождался ответа и зарегался в короче там типа. Эксперт или да, э эксперт на самый ну, по сути, людей? Ну с тобой. Буде Понял. Ну Добренько, дякую, давай, удачки. Як правильно це сюди? А інсталяцію, так? Ну це зараз суддівство інсталяції, так. Да. Ну і звичайно оцінюють. Ставлять бали або знімають бали. Сьогодні нас підтримують українські компанії, які або поставляють. Еще один цикавый автомобиль. Все в те разы не успевал, да заснять бы всех за раз не обойдешь. Так, это Василич, его многие знают в Днепре. Так, расскажи по своей системе. Шоу тебе? Да можно и показать, Спасибо. Давай, давай. давай. Ага. А, у тебя что тут прямо. Ага, ага. Да, есть, э... Опа, вот так, видите, да, все серьезно. Лезвенно. Пожалуйста. так, Что головное, интересно? головное это ТИА. TI... А, ну он, наверное, как сигнал, а рулит все прост, да? Да, он сигнал, по оптике на прод, все выходит и просто разруливается Ага, понял. Так, фронт, это десятый даймонды, а ага. Там, это 10, видел, так, да. Ага. Качает их динамик стоит 2 по 1500. Ага. <соединяющие> так, подожди. Вот эти, это драйвера на вот этот да. и... А эти сейчас не играют. Они играют тогда, когда система переключена в режим машины. А, Ага, ага, Для водителя, например. Понял, прикольно. Вот. А, так, да. и это эстрадные сабы, да, я так понял? Это, Или... это сабы, а это мидбасы. Ага, ага, Вот. У них даже названия видно. МДР и СМ. Ага, ага, вот. ага. Это все кастом нас пацаны а, делают секрет саунд. Да, а, да, да, очень да. круто делают динамики. Понял. И пока только в ограниченном количестве. Пятерка на... Это какой размер они? Пятнашки. Пятнашки. А это... Две ага. двенашки. Ну, ага. Все запрятано на фальшболу. Вот. Ну да, тут Им에는 у тебя камня. и цвета музычка, подсветка, все, <У Lightning sound> все как положено. Питание, Ресекции манганата тренированный э, э, генератор 16 вольт в машине. Ну, держи. А, 16, нормально. ничего себе. И а штатная система сама нормальная Все работает. О, отлично. Понял. Да. Ну добрый. Дякую. А, а, цікава Таврия у нас сейчас будем описнивом невеличкий обзор. Ты был на тих змаганиях э, на взлетке, да? А, ага. ага. Так, а ну рассказывай, что у тебя давай с головного устройства. Деккер 124. 124 декер. Ага. Так, карты такие тикавые, сразу в глаза бросаются. Карты, сразу скажу, убогие. Не, ну все Приятного равно. Понятно, тебя. знаешь, если прямо так приглядеться есть над чем работать, ну, в общем... Я таким, я а, купил а, таким а, а, чисто для того, чтобы самому потом делать, у меня а, сейчас времени нет. А, а, То есть тут туда идет момент, это делал человек, я так понял, который не опытный. Да? Я понял, ага. А. А, чисто заглушки. Ага, ага, а. а, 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 По большей части... Четыре я... пары шестнарей, да, это? А, да, по большей а части как... я именно по U-Audio, у а, меня а. и усилок на них идет U-Audio, и сами шестнарей U-Audio, потому что по качеству они мне понравились. Это четыре пары, а какой ус на них? 124. 120 на 4. Так, по сабам. А ну, давай, с той стороны я. У тебя тут такая прям оформление полу стена. Ага. По сабам две ДСТшки с арматы. Ага. 750 номиналов. Так, я бачу с этими защитными грилями. Защитные грили, ага. это раньше брался, брались кастомные сады, ага, секрет ага. саунда у нас ага, в Европе Петровске не зашли. <laughs> Или зашли, сабы не зашли. Понял. А ну давай и в багажнике что там у тебя? О, ой, в багажнике жаба, я ничего не уберу. Ну, а ты сегодня не замерялся? не ничего? Нет. А, ты, я понял. Так, чисто для суеты, да. так скажем, Суды да? У меня бардак, что ага. Это сабы от делать. кольцеля играют, да? Да, был э, таром стоял, 3 киловатт. Ага. Сгорел. А, <laughs> ого. а во сколько был подключен? Был подключен в один ом. А, так по идее вроде не должен. А, он сгорел, я его спалил У меня а. Короче, Shoot. что у меня было? Лежал плюс и минус, и а. не оголенные были, я их не успел зачистить. А... Я сидел тут, крутил, она играла, и у меня вот так вот ключ на них упал и приварился. ай, е-мое. Ну короче, я не, я думал, уже прям что-то тара не выдержала Все. Ну, короче, по своей ошибке. Тут минус у меня до сих пор от кузова идет. У меня еще питание Не, ну есть на чем работать, но тем не менее, да. Понял. Ну добренько. Все, дякую. гарного дня. І, собственно ребят чекаємо нагородження. Ось такі вже красиві гарні кубки достають. Ось там призи всякі різні. Ось тому чекаємо нагородження. Максима, машина Реально на майданчику, майже без альтернативно втиску. тиск. класна. Ну, дуже радий, що у нас такої машины Потім Хочу повернутися за раптором, так? Да? Ну що, друзі, вже пройшло нагородження. Ось вже запакувались, <гум> сложились додому. Ось так у нас все це діло виглядає. Розложив кубки, призи сложили у цей багажник плавничок плавнічок. Ось і стартуємо додому.